Что надо сделать, чтобы обезопасить себя от клещей? Первое, это заправляем носки, точнее штаны, носки. Желательно, чтобы вещи были светлые, но, к сожалению, вот так. Будем надеяться, что я клеща увижу здесь. Потом брызгаем себя, чтобы они не заползли на наши ноги. В основном они ползут с травы. По ногам и идут вверх. Ой. Желательно еще заправить все, что есть, чтобы они не заползли к телу. И спрятать волосы. Не ходить прям по кустам. И периодически себя осматривать, чтобы никто нигде не полз. Клещей мы тогда не встретили, но в любом случае лучше себя обезопасить.